Дно ящика массой 80 кг имеет площадь 400 квадратных сантиметров. Вычислите давление, которое производит ящик на опору. Ящик массой 80 кг имеет площадь, имеет дно равно 400 сантиметров квадратных. Нужно вычислить давление, которое оказывает ящик на опору. Задача тоже очень простенькая, просто дает возможности попрактиковаться с учетом того, что нужно соответствующие величины перевести в единицы системы Си. В данном случае можно сразу было площадь посчитать, но давайте будем это дело делать последовательно, для того, чтобы сразу видеть то, что нам дано, и преобразовывать его по ходу решения. Так знаем о том, что давление – это не что иное, как сила, деленная на площадь. В данном случае сила, которая действует, это будет не что иное, как вес этого ящика, МЖ. F равно МЖ. Здесь нужно еще дополнительно взять табличную величину. G равно, допустим, это будет 10 метров на секунду в квадрате. Правило берут либо 10 метров на секунду в квадрате, либо 9,8. Итак, давление P будет равно чему? Подставляем эти значения. Будет M умножить на G и делить на S. Подставим их прямо из условия. M это 80 кг. Умножим на 10 метров за секунду в квадрате. И делить на площадь. На 400 сантиметров в квадрат. Вверху получается очень неплохо. Килограмм на метр на секунду в квадрате. Не что иное, как ньютон сразу получаем. А если бы у нас здесь были метры квадратные, так сразу можно было бы сказать о том, что это давление. Потому что давление измеряется в ньютон на метр квадратный. Либо это будет 1 паскаль. Запишем это. 1 паскаль равен 1 ньютон делить на метр квадратный. Для того, чтобы перевести это прямо в этом выражении, знаем о том, что 1 сантиметр – это не что иное, как метр, деленный на 100. В каждом метре это 100 сантиметров. Итак, давайте сюда его подставим. Равно 80 килограмм умножить на 10 метров на секунду в квадрате. И теперь вот здесь запишем вместо сантиметров квадратных, запишем вот это все выражение. 400 умножить на сантиметр. Вместо сантиметров возьмем скобочки, метр делить на 100. И в квадрате. Причем при возведении в квадрате не забывайте о том, что необходимо как и числитель поднять в квадрат, так и знаменатель этот поднять в квадрат. Дальше пишем следующее. Переводим. Это все у нас уже метры здесь и 100. Это нужно будет в квадрате. Давайте перепишем, как это будет выглядеть. 80 килограмм умножить на 10 метров на секунду в квадрате. Числитель без изменений. Я подробно так это дело пишу, для того, чтобы привыкали к этим всем переводам. И разделить на 400. А теперь вот здесь вот метр квадратный. И 100 тоже нужно возвести в квадрат. И теперь этих 100 в квадрате может уйти сюда в числитель. Теперь вот запишем вот таким образом все это выражение. 80 килограмм умножить на 10 метров на секунду в квадрате. Это числитель. Знаменатель что получается? 400. Метры квадратных остаются в знаменателе, а 100 в квадрате идет числитель. 100 в квадрате это будет 10 в четвертой степени. Вот теперь можем что-то посокращать. Давайте сократим. Вот здесь 2 нуля можно сократить, смотри. И вот этот 0, и вот этот 0. Мы сократим. Получается 8 умножить на 10 в четвертой разделить на 4. Можно еще четверочку сократить. С 8 будет 2. Числители что остается? Смотрите. 2 килограмма на метр на секунду в квадрате. Вот здесь вот. Единицу писать не будем, потому что мы сократили на метр на секунду в квадрате. Это что иное? Это не что иное, как ньютон умножить на 10 в четвертой. А знаменатель весь сократился. Весь ли? Обычно сократили и забыли. Так вот, знаменатель сократили только число, но размерность там метр квадратный, она осталась. Вот здесь мы при сокращении могли бы написать единичку. Но единичку мы писать не будем, поэтому метр квадратный останется. И мы получаем 2 ньютона умножить на 10 в четвертой и разделить на метр квадратный. Можем записать так: 20 умножить на 10 третий ньютон на метр квадратный. Получается 20 килоньютонов на метр квадратный, либо это можно перевести в паскаль. Вот же у нас паскаль равен единичка ньютон на метр квадратный. Это будет равно 20 на 10 третий паскаль, либо 20 килопаскалей. Так вот, видите, запишем, что P равно 20 килопаскалей.